애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Город ФМ из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда, с вами MC всей гори Вон Кибом. 저와 함께 프로그램을 진행하는 제작입니다. 올리 씨. И я помогаю ему, как всегда, тоже на своем месте. Олли меня зовут, очень приятно. 반갑습니다. 반갑습니다. 한국 생활 6년 차죠. 네. 한국인보다 한국을 더 잘 아는 올리 씨입니다. Это очень слишком такой преувеличенный комплимент. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램입니다. Как всегда, Город ФМ — это программа, созданная для тех, кто изучает корейский язык, интересуется корейской культурой, слушает корейскую музыку, для того, чтобы вы смогли познакомиться с языком и со страной поближе. 러시아를 비롯해서 CIS 국가에서 듣고 계시는 여러분 진심으로 환영합니다. Всем, кто слушает нас на просторах бывших стран СНГ, большой привет. 오늘이 44번째로 여러분을 만나고 있는 시간인데요. 44й раз мы с вами сегодня уже встречаемся. 네, 그동안 저희 프로그램을 많이 사랑해 주셨기 때문에 저희가 특별히 준비한 선물도 있습니다. Для тех, кто нас постоянно слушает, мы, как всегда, приготовили подарки. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, по завершении нашей передачи, в конце финальной ее части, оставляйте свои сообщения, свои комментарии о прослушанном на наших страничках ВКонтакте или в Ютубе и ждите призы. 네, 유튜브나 페이스북에 저희 코러스 FM이라고 검색을 하시면 되잖아요. Если вы не можете нас найти, просто наберите Chorus FM в любом поисковике или в Ютубе, или в Фейсбуке. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Среди авторов лучших комментариев, как всегда, мы выберем тех, кто получит от нас небольшие и большие подарки, включая диски ваших любимых хип-хоп-исполнителей. 네, 그리고 유튜브에 구독 신청 해주시는 거 잊지 마시고요. Обязательно нажимайте кнопку подписаться на нашем канале в YouTube. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움이 됩니다. Нам важен даже ваш самый маленький интерес, как обычно. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Chorus FM, где мы говорим о Корее и России. 먼저 K-팝으로 한국어를 좀 배워볼게요. Пришло время разобрать новую песню сегодня. 오늘이 44번째 시간이라고 말씀을 드렸잖아요. 네, сегодня уже 44-й выпуск. 그동안 총 43곡의 최신 유행, 43 최신 K-팝을 свежайшие K-pop песни до этого мы послушали. 바로 지난 시간에 모모랜드의 뿜뿜이었고요. В прошлый раз самое свежее было у нас это песня группы Mama Land Boom Boom. 그 전후에는 세븐틴의 Thank you. Thanks. 고맙다. Thanks. 고맙다. Thanks. 그리고 그 전주는 트와이스. Hot Shaker. 그렇습니다. 이거 다 말씀 못 드리는 거 아실 거예요. 워낙 Все 많아요. перечислять слишком долго, поэтому, если интересно. 자, 저희 코러스 FM에서 어떤 K-팝을 다뤘을까 궁금하신 분들은요. 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으시면 되겠습니다. Если вам интересно, какие песни же были в наших предыдущих выпусках, все вы их можете найти на нашей страничке ВКонтакте, в Фейсбуке или в Ютубе. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня мы слушаем вот эту песню. 먼저 들어보실까요? Послушаем же. 벚꽃이 떨어지던 날 그댈 처음 만났죠. 낯설은 떨림과 두려운 설렘들이 뒤섞이던 날 이제서야 말해요. 난 많이 겁이 났었죠. 어쩌면 그때가 마지막이라고 생각했었기에 서툰 날 가슴에 품어주었던 못난 날 기꺼이 안아주었던 그대 눈빛을 아직도 기억해요. 난 왼쪽 가슴에 새길게요. 영원히 약속해요. 잊지 않겠다고 날 다시 태어나게 해준 널 I promise you, I promise you 내가 더 많이 더 잘할게요. 약속해요. 놓지 않겠다고 내게 빛이 되어준 그대 I promise you, I promise you 빛나던 봄날 앞에 약속해요.
단 하나라도 내 편이 돼주길 바랬던 그때 세상이 날 속여도 너만은 날 믿어줬었지 피지 못한 꽃처럼 시들 수도 있던 날 알아가졌던 너니까 흔들리던 날 잡아준 너니까 세상스레 하루하루가 너무나 소중해 선물 같은 나날 매일이 기념일 같아 태양에 안겨버린 달처럼 너무 예쁘게 어떤 빛보다 더 반짝여 영원히 약속해요 잊지 않겠다고 날 다시 태어나게 해준 날 I promise you I promise you 빛나던 봄날 앞에 약속해요 몇 번의 계절이 스치고 시간이 우릴 지나가도 처음에 우릴 잊지 말아요 I promise you baby 나조차도 몰랐던 나를 알아봐줬던 그대가 있어 지금의 내가 있단 걸 I remember 영원히 I remember forever and ever I promise you 약속해요 변치 않겠다고 지금 이대로 삶의 끝까지 I promise you I promise you 빛나던 봄날 앞에 I promise you 약속해요 오늘 함께 배워볼 K-팝은 워너원의 약속해요 IPU입니다. Сегодня мы слушаем песню группы One One, которая называется IPU. 네, IPU가 I promise promise you죠. 워너원은 잠시 후 설명드릴 텐데 워낙 인기가 많습니다. 자, Очень популярная песня сейчас, действительно. 워너원의 약속해요. 이 노래 가사로 한국어를 배워봅니다. Давайте разберем же, о чем эта песня. 벚꽃이 떨어지던 날 그댈 처음 만났죠. Мы повстречались с тобой, когда начали опадать первые лепестки дикой вишни. 낯설은 떨림과 두려운 설렘들이 뒤섞이던 날. Тот самый день, когда я ощутила это странное волнение, смешанное со страхом. 이제서야 말해요. Теперь я наконец-то могу сказать тебе. 나 많이 겁이 났었죠. Мне было действительно очень страшно тогда. 어쩌면 그때가 마지막이라고 생각했었기에 Я тогда думал, что это последний раз. Я же был так юн. 서툰 날 가슴에 품어주었던 Но ты просто обняла меня. 못난 날 기꺼이 안아주었던 Крепко сжала меня глупого в объятиях. 그대 눈빛을 아직도 기억해요. Я все еще помню тогда твой взгляд. 나 왼쪽 가슴에 새길게요. 영원히. Он останется в моем сердце навсегда. 약속해요. 잊지 않겠다고. Обещаю, я не забуду. 날 다시 태어나게 해준 널. Я как будто снова родился благодаря тебе. I promise you, I promise you. Обещаю, обещаю. 내가 더 많이 더 잘할게요. Я обещаю быть лучше. 약속해요. 놓지 않겠다고. Обещаю, что не отпущу тебя. 내게 빛이 되어준 그댈. Ты стала моим светом. 빛나던 봄날 앞에 약속해요. Тот ясный весенний день. 단 하나라도 내 편이 되어주길 바랐던 그때. Тогда, когда я желал, чтобы на моей стороне хоть кто-то был. 세상이 날 속여도 너만은 날 믿어줬었지. Даже когда весь мир обманывал меня, ты в меня верила. 피지 못한 꽃처럼 시들 수도 있던 날. Тогда я, как не распустившийся цветок, мог просто исчезнуть. 알아봐줬던 너니까. Но ты же заметила меня. 흔들리던 날 잡아준 너니까. Ты меня обнимала, когда я дрожала от страха. 새삼스레 하루하루가 너무나 소중해. Каждый день с тобой бесценен. 선물 같은 나날. Каждый день как подарок. 매일매일이 기념일 같아. Каждый день как годовщина. 태양에 안겨버린 달처럼 너무 예쁘게. Красивый, как луна, обнимающая солнце. 어떤 빛보다 더 반짝여 영원히. Ты сияешь ярче всех, навсегда. 몇 번의 계절이 스치고 시간이 우리를 지나가도
Когда сменятся все времена года, когда время обойдет нас. 처음에 우리를 잊지 말아요. Давай же будем помнить тот первый день всегда. 기억해요. Я помню его. 나조차도 몰랐던 나를 알아봐 주었던 Даже сам я тогда себя не знал, но ты увидела меня. 그대가 있어 지금의 내가 있단 걸. Благодаря тебе я сейчас здесь. 걱정 마 영원히. Не волнуйся, я буду помнить всегда. 네, 원어원의 약속해요. IPU였는데 이건 가사가 한 편의 시 같죠. 엄청 아름답죠. 예, 아름다워요 정말. Очень, очень поэтическая для кей-поп песни, скажем так, очень поэтическая такая лирика в этом произведении. 예. 이것도 원어원이 남자들이니까. 그쵸. 여자에게 네. 뭔가 고백하고 있어요. Такое признание, да. 고마워하고 있고 서툴렀었는데 네. 그리고 못났었는데 그쵸. 나를 안아주고 품어줘서 고맙다. Благодарность за то, что когда вот он был еще неопытный и юный, так вот поддержка такая была от нее. 벚꽃 떨어지던 때 처음 만났나 봐요. Встретились 벚꽃 весной, 시즌에, видимо, 네. да, когда вишня цвела. 러시아에서도 벚꽃 볼 수 있나요? 없죠. 보기 쉽지 않죠. 네. 근데 우리나라 와서 벚꽃 봤을 거 아니에요. 그쵸. 네, 어땠어요? 엄청 예뻐요. 예뻤어요. 네. 러시아에 갖다 심으세요. 그래요. 네, 통역해 주셔야죠. В Корее вишня, да, цветет каждую весну, поэтому для тех, кто в России не может наблюдать такое красивое явление, можете приехать в Корею посмотреть. 저는 그대 눈빛을 아직도 기억해요. 요 가사하고 바로 다음 가사. 네. 나 왼쪽 가슴에 새길게요, 영원히. 왼쪽 가슴에 뭐 있어요? 심장이 Heart 있죠. 심장이 있어요. 거기에 네. 새기겠다는 거죠, Говорит, 영원히. в груди с левой стороны останется воспоминание о твоем вот этом взгляде, на котором ты на меня смотрела. Имеется в виду, что в сердце отпечататься навсегда. 이거는 지금 계속 고백하고 있는데 더 많이 잘하겠다. 다짐도 하고요. Не просто признается в любви, но еще обещает, что в будущем все будет еще лучше. 나한테 빛이 됐다는 거예요. 빛. 네. 스베타. Стала 그렇죠. 스베타 아니에요? Свет. 스베타. Светом стала она. Не 미안해. Света, а светом. 발음 안 좋아서 미안해요. 아, 괜찮네. 빛나던 봄날 약속한다고 그러는데 빛나던 봄날이 처음 만났던 그때잖아요. 벚꽃이 할 때는 네. 봄이잖아요. В тот день, когда, да, вот ясный день, вот тот, когда мы встретились, имеется в виду. 그래서 자기를 봐주고 인정해주고 품어줘서 너무나 고맙다. 더 잘하겠다고 난 약속한다. 선물 같은 나날이고 하루하루가 너무 소중하대요. 와, 이 가사 누가 쓴 거야? 저도 궁금해요. 너무 멋지죠, 그죠? 한번 알아봐야 되겠죠? 그대가 있어 지금의 내가 있단 걸. Благодарность за то, что, грубо говоря, да, за все его существование. Получается, я благодаря тебе здесь нахожусь, сейчас он говорит. 올리 씨도 이렇게 고백하고 다짐하는 남자를 꼭 만나세요. 네, 만나보도록 하겠습니다. Желаю Кибомме, чтобы я тоже такого мужчину встретила, который будет таким образом признаваться. Ну, надеемся. 워너원은 대한민국의 보이그룹인데요. 엠넷의 서바이벌 프로그램 프로듀스 101 시즌 2였죠. Как всегда, помним, что группа One One выпустилась из реалити-шоу Producer One One сезон 2. 네, 최종 순위 1위부터 11위를 기록한 11명으로 구성되어 있고요. Все участники этой группы — это те, кто занял места с 1 по 11. 그룹명은 하나가 되길 원한다 이런 뜻이 있어요. Конечно же, не забываем, что значение One One, значение именно и название группы расшифровывается как их желание стать единым целым. 2017년 8월에 데뷔를 했고요. 이 노래는 지난 3월 5일에 발매된 최신곡입니다. И эта песня самая новая, она вышла прямо вот совсем недавно, 7 марта. 가사에 나온 단어들 좀 살펴볼게요. Давайте разберем слова, которые есть в этой песне. 벚꽃, Естественно, это дикая вишня. 떨리다, Дрожать. 낯설다, Странный. 가슴, Грудь, и в данном случае сердце. 품다, Обнимать. 안아주다, Тоже обнимать. 약속, Обещание. 빛나다, Сиять. 봄날, Весенний день. 소중하다, Бесценный, ценный, наоборот. 선물. Подарок. 네. 오늘 함께 배워본 K-팝은 워너원의 약속해요 IPU였습니다. Сегодня мы слушали песню группы One One, которая называется IPU.
함께하는 코러스 이야기 코러스 FM입니다. С вами снова Корос ФМ, где мы слушаем новости о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워볼게요. Наконец-то вторая часть нашей передачи. Сейчас мы узнаем, что же произошло в Корее и России за последнее время. 대한민국의 광역시인 대구광역시가 의료관광시장이 급성장을 보이는 러시아의 신시장 개척에 나섭니다. Третий самый большой город Кореи, Дэгу, стремительно превращается в новую столицу медицинского туризма в Корее. 대구시는 지난 3월 5일 러시아의 의료관광 신시장 개척을 위해 홍보센터 개소, 홍보 설명회와 상담회를 개최하고 대한민국 대표 의료관광도시 대구의 인지도를 확대하기로 했다고 밝혔습니다. 5 марта этого года в Дэгу прошла конференция в поддержку медицинского туризма в городе. На конференцию приехали представители самых крупных клиник города. Врачи провели бесплатные консультации и презентации в поддержку развития в Дэгу как центра медицинского туризма. 지난 2016년 대구를 방문한 러시아의 의료 관광객은 1295명으로 전년에 비해 345% 급성장했습니다. В 2016 году Дэгу с целью лечения посетили 1295 россиян, что на, внимание, 345% больше по сравнению со всеми прошлыми годами. 아울러 오는 4월 6일 러시아 극동 지역의 중심 도시인 블라디보스토크와 첫 하늘길이 열리게 돼 러시아 의료 관광객 유치에 날개를 달게 됐습니다. Кроме того, 6 апреля этого года откроется новый воздушный маршрут в Дэгу из Владивостока, расправляя тем самым крылья для медицинского туризма все шире. 블라디보스토크는 한국 의료 관광의 극동 러시아의 중심 도시로 2009년 외국인 환자 유치 관련 법안이 발효된 직후부터 유입이 지속적으로 늘고 있습니다. Владивосток был городом, в котором в 2009 году впервые вступил закон о медицинском туризме, после чего и по сей день продолжается активный рост количества российских пациентов в Корее. 대구시는 이번 러시아 첫 하늘길 개통과 연계해 민관 공동으로 블라디보스토크를 기점으로 하바롭스크, 이르쿠츠크를 잇는 극동 러시아 직항 취향 기념 의료 관광 로드쇼를 추진할 예정입니다. В связи с открытием нового воздушного маршрута между Владивостоком и Дэгу ожидается рост количества пациентов не только из Владивостока, но и соседствующих городов, таких как Хабаровск, Иркутск и многие другие, что называют между нами, так скажем, роуд-шоу, да, роуд-шоу из России в Корею в медицинском туризме. 네, 참 좋은 소식이죠? 그렇죠. 예, 대구에 가봤나요? 안 가봤어요. 대구도 가봤어요. 무척 큰 도시고요. 가봤죠. 갔었어요? 가봤어요. 네. 그렇군요. 여기에 지금 보니까 2016년에 러시아의 의료 관광객이 네. 한 1,300명 정도 됐는데 그 전에 비해서 3.5배가 늘어난 거래요. 345%니까. 와, 진짜. 그렇죠. 그리고 대구도 공항이 있는데 네. 대구하고 블라디보스토크하고 오는 4월에 또 하늘길도 직항로가 열리게 되는 모양이에요. Становится город Дэгу все более популярным среди именно пациентов, которые приезжают лечиться в Корею. Так вот мы можем видеть, что по сравнению с прошлыми годами просто на огромный процент выросло количество приезжающих именно в Дэгу лечиться. 블라디보스토크뿐만 아니라 하바롭스크, 네. 또 이르쿠츠크 저는 다 못 가봤는데요. 저도 안 가봤어요. 못 가봤어요. 극동 러시아 관련 네. 그래서 이제 의료 관광 로드쇼도 진행할 예정이라고 하는데요. 한국과 러시아가 이런 의료 관광을 통해서 민간 교류가 더욱더 확대되기를 바랍니다. Мы, конечно же, в свою очередь надеемся и на дальнейшее успешное развитие двусторонних отношений между Россией и Кореей благодаря вот таким образом и медицинскому туризму. 함께하는 코러스 이야기 코러스 FM입니다. С вами снова Корос ФМ, где мы говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Сейчас пришло время послушать новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사 상식도 키워나가시기 바랍니다. Как всегда, благодаря
этому отрезку нашей передачи. Мы надеемся, что вы сможете улучшить свои слушательные навыки, но и также, помимо этого, продолжать оставаться в курсе всех событий, которые происходят на Корейском полуострове, в частности, в отношениях между двумя Кореями. 첫 소식입니다. Первые новости сегодня. 대한민국의 대북 특사단이 지난 3월 5일과 6일 1박 2일간의 일정으로 평양을 방문했습니다. Специальная дипломатическая делегация из Южной Кореи посетила с визитом Пхеньян, пробыв там почти 2 дня с 5 по 6 марта. 그 결과 한국과 북한은 오는 4월 말 판문점 평화의 집에서 11년 만에 남북 정상회담을 개최하기로 합의했습니다. Как результат этого визита, две Кореи договорились о проведении впервые за 11 лет встречи на высшем уровне, которая пройдет в свою очередь в апреле этого года в пограничном пункте Панмунджом. 대북 특사단의 이번 방북 이모저모를 살펴보겠습니다. Давайте же рассмотрим подробности этого визита. 특사단은 방북 첫날 김정은 노동당 위원장과 만남을 갖고 북한 비핵화 방법론과 남북 정상회담을 포함한 주제를 논의했습니다. Делегаты из Южной Кореи в первый же день встретились с самим Ким Чен Ыном и обсудили вопросы предстоящего саммита, а также способы возможной денуклеаризации Северной Кореи. 방북 결과 발표에 따르면 북한은 한반도 비핵화에 대한 분명한 의지를 드러냈고 미북 관계 정상화에 대한 의향을 보였습니다. Как сообщается в докладе о проведенной встрече, Север выразил желание поддерживать мир без ядерного оружия на Корейском полуострове, а также намерение рассмотреть вопрос решения проблем между КНДР и США на предстоящем саммите. 나아가 김정은 위원장은 4월에 예정된 한미 군사훈련에 대해서도 이해한다며 남북 정상회담 추진에 대한 강한 의지를 나타냈고 Кроме того, Ким Чен Ын заявил, что понимает причины проведения совместных корейско-американских военных учений и ждет с нетерпением предстоящий саммит. 남북, 미북 간 대화를 나누는 동안에는 무력 도발을 자제하겠다는 입장도 전달했습니다. Кроме того, во время обсуждения трехсторонних отношений между двумя Кореями и США, он также сообщил, что обещает воздержаться в дальнейшем от провокаций. 더불어 한국과 북한의 정상이 언제든 통화할 수 있는 한 라인을 설치하는 것이 결정돼 남북관계 개선을 위한 의견 교환이 한결 수월해질 것으로 전망됩니다. Также было обещано, что будет восстановлено телефонное сообщение между двумя странами, и Север приложит все усилия и готов обменяться мнениями по вопросам восстановления двусторонних отношений между Югом и Севером. 특사단은 곧이어 러시아, 미국, 중국, 일본 등을 방문해 남북의 합의 사항과 한국의 입장을 설명하고 한반도 통일과 동북아시아 평화 구축을 위한 주변국의 지지를 촉구할 예정입니다. Ожидается, что специальная делегация из Южной Кореи также посетит Россию, США, Китай и Японию с целью объяснить позицию страны по вопросу урегулирования конфликта на Корейском полуострове, по вопросам объединения двух Корей и попытается заручиться поддержкой стран-соседей. 특히 북한 비핵화의 열쇠를 주게 될 미북 대화를 성사시킬 수 있을지 귀추가 주목됩니다. Внимание сейчас приковано к вопросу, сможет ли диалог между США и КНДР помочь подобрать ключи к ядерному разоружению страны. 미국의 트럼프 대통령은 지난 3월 7일 남북 정상회담 개최 합의와 북한의 비핵화 의지 표명 등 한국의 대북 특사단의 성과를 긍정적으로 평가한 바 있습니다. Президент Трамп, между тем, положительно отозвался о работе специальной делегации из Южной Кореи, выразил одобрение предстоящего саммита и также намерение КНДР говорить о разоружении. 한편 이번 특사단 방북에 대해 러시아는 미국과 비핵화 대화를 하겠다는 북한의 의지를 높이 평가한다면서 대화의 중재자 역할을 자처했고 В свою очередь, Россия также высоко оценила намерение КНДР вести диалог с США и выразила даже готовность быть посредником в этом диалоге. 중국도 특사 대표단의 방북이 긍정적인 결과를 거둔 것을 환영한다고 밝혔습니다. Китай также возложил большие надежды на положительный результат предстоящего диалога на высоком уровне. 안토니우 구테우스 유엔 사무총장 역시 평화적 비핵화의 성과를 기대한다고 언급했습니다.
К этим мнениям присоединился и генеральный секретарь ООН, который также выразил большие надежды на предстоящий саммит. 다음 소식입니다. Следующие новости. 미국은 지난 5일 북한의 화학무기 사용과 관련해 추가적인 제재를 결정했습니다. На фоне всего вышеуказанного, 5 марта в США был принят пакет новых экономических санкций в отношении КНДР за использование химического оружия. 미 국무부는 북한이 자국민에게 치명적인 화학무기를 사용해 국제법을 위반했다고 밝혔는데요. Министерство обороны США сообщили, что использование данного оружия КНДР нарушает международное законодательство. 이것은 지난해 2월 말레이시아 공항에서 김정은의 이복형 김정남을 맹독성 신경작용제로 암살한 것을 일컫는 것으로 보입니다. Речь, по всей видимости, шла об убийстве в феврале прошлого года в Малайзии брата Ким Чен Ына. 이번 제재로 긴급한 인도주의적 지원을 제외한 대북 원조가 중단되고 북한에 대한 무기 판매와 금융 지원 등이 차단됩니다. Согласно новым санкциям, за исключением экстренной гуманитарной помощи, вся финансовая поддержка КНДР будет прекращена. 미국의 CNN 방송은 한반도 긴장이 비교적 완화된 평창 동계올림픽 기간에도 북한은 로켓 엔진과 핵탄두 생산 능력을 개선했다고 밝혔습니다. Как сообщает американский канал CNN, на фоне успокоившегося хаоса на Корейском полуострове во время проведения Олимпийских игр, КНДР все равно продолжала разработки ракетных двигателей и производство ядерных боеголовок. 그리고 지난 3월 5일에는 북한 전문 사이트인 38노스가 북한의 영변 핵시설에 있는 5메가와트급 경수형 원자로가 가동되고 있을 가능성이 크다는 분석을 내놨습니다. Кроме этого, 5 марта сайт, специализирующийся на КНДР, сообщил, что есть большая вероятность наличия у страны атомного реактора мощностью в 5 мегаватт. 한편 같은 날인 지난 3월 5일 미국 전략국제문제연구소 CSIS가 공개한 북한 주민 여론조사에 따르면 북한 주민의 70%가 김정은의 핵무기 개발에 반감을 갖고 있다고 하는데요. В то же время Американский центр стратегии изучения международных отношений опубликовал данные опроса, согласно которым 70% жителей Северной Кореи негативно относятся к ядерной программе страны. 이번 여론조사 응답자 가운데 현역 북한군은 핵무기는 민족을 멸족시키는 악마의 무기라고 말했고 Некоторые из респондентов называли, например, ядерное оружие демоном, который убьет страну. 북한에서 과학부로 일하는 사람은 핵무기 개발은 국가 자금을 탕진하기 때문에 경제 발전에 막대한 방해가 된다고 밝혔다고 덧붙였습니다. Работники шахт, например, назвали разработки ядерного оружия главным тормозом в развитии экономики, так как они опустошают все материальные запасы страны. 이번 설문조사 결과를 보면 북한 주민들조차 핵무기 개발에 반대하고 있다는 것을 알 수 있습니다. Таким образом, мы можем видеть, что мнение северокорейских о ядерном оружии в большинстве своем негативное. 앞서 말씀드린 대로 대북 특사단이 남북관계 진전에 주목할 만한 성과를 가지고 돌아온 만큼 제3차 남북정상회담 개최 의지를 비롯한 이번 남북 간의 합의사항들이 충실히 이행되고 비핵화, 한반도 평화 정착으로 이어져 북한이 책임있는 국제사회의 일원으로서 역할을 할 수 있게 되기를 기대합니다. Подводя итоги, можно сказать, что визит специальной делегации стал одним из важных пунктов, наверное, в обсуждении вопросов разоружения и восстановления мира на Корейском полуострове, в диалоге между двумя странами. На предстоящем саммите также все, что было сделано во время этого визита, может сыграть большую роль в становлении, скажем так, нового мирового сообщества, в котором Северная Корея также может стать одним из ответственных членов его. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставляйте свои комментарии о прослушанном, делитесь своими мнениями на наших страничках ВКонтакте, в YouTube и Фейсбуке.
좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные небольшие и большие призы. 러시아를 비롯한 CIS 국가에서 듣고 계시는 애청자 여러분, 오늘 어떠셨나요? Ну как вам сегодня новости? 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이었습니다. С вами, конечно же, был Chorus FM из Сеула, где мы говорим о Корее и России. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램입니다. Напоминаем еще раз, что мы работаем для тех, кто изучает корейский язык, слушает корейскую музыку, интересуется корейской культурой, для того, чтобы вы могли познакомиться и с языком, и с Кореей, самой со страной поближе. 저희가 소개해드리는 K-팝이나 시사상식, 한반도 뉴스 등 방송 내용에 대한 소감이나 희망하는 주제를 댓글로 남겨주시면 다음 방송에 적극 반영하겠습니다. Обязательно оставляйте свои мнения о прослушанном, делитесь своими комментариями какими-то по поводу новостей, по поводу песен. Если есть какие-то темы, которые вы хотели бы, чтобы мы осветили в своих передачах, оставляйте нам обязательно это тоже в комментариях. 네, 그리고 방송 들으시고 저에게 청취 소감을 따로 보내주실 분들은 이메일로 보내주셔도 됩니다. А те, кто, если хочет еще что-то непосредственно для нас сказать, нам сказать, присылайте, можете нам еще и имейлы. 이메일 주소는 chorus7979 그리고 gmail.com이죠. Как всегда, наш адрес chorus7979@gmail.com. 주변에 K-팝이나 한국어 그리고 한국에 관심 있는 분들이 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Среди ваших близких, если есть те, кто любит Корею и изучает корейский язык или просто слушает кей-поп, обязательно рекомендуйте нашу передачу. 오늘도 함께 해주셔서 감사합니다. Спасибо, что были с нами. 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами была МС всей Кореи Вон Кей-Бом. 올리 씨 고생 많으셨어요. И я Олли. Всем спасибо. 다음 시간에 봬요. Увидимся в следующий раз. 애청자 여러분, 다음 시간까지 건강하시기 바랍니다. 고맙습니다. Будьте всегда здоровы и счастливы.